Какой отстой ходить без оружия. Эй, Святоша, случайно не знаешь, где твой желтый дружок? Не имею ни малейшего понятия, Вару. Зачем тебе он? Да так, просто хочу взять у него реванш и хорошенько надрать ему задницу. Не стоит тебе этого делать, Феликс самый сильный из нас. Да и в прошлые разы он тебя побеждал крайне быстро. Вару! Ну привет, сахарный передоз! Приветик! Разве так здороваются с друзьями? Чего-чего? Я что-то не слышу, что ты там бормочешь. Какой же ты смешной, Вару. Ну же, Вару, делай свой ход. Какой такой ход? Дурак, что ли? Ребята, может, хватит? Среди валетов Феликсу нет равных. Он никого не подпускает на первое место. Но проблема в том, что Феликс воспринимает битву как игру, а Вару он... Я не буду играть в твои чертовые игры, придурок. Я намерен победить здесь и сейчас. Скоро они так убьют друг друга.